Всем привет, дорогие друзья! Сегодня у нас на ремонте вот такая болгарочка Bosch. Пришла она с тем, что посторонний звук, и она у нас буксует. Вот так вот слышно. О, вот она проскочила. Хочу вместе с вами открыть флянец. И заодно надо посмотреть все. Может быть еще подшипник вот этот плохой, из-за этого она вот так проскакивает. Так что откручиваем. Включаем, поднимаем и аккуратно убираем скобу. Что мы с вами видим? Здесь у нас зализана вот так пара. Маленькая, у нас вроде с виду еще живая. Так что разбираем дальше. Открутили. Главное, все открутил, но она просто не вытаскивается. Кому-то она, я не знаю, приклеена. Все-таки открыл я эту болгарочку. Мне показалось, да, видно, что какой-то плохой человек здесь намазал клеем, блин. И это все вот так вот прилипло вот там внутри видно. Еле я это все отодрал. Так что снимаем щетки. Откручиваем. Достаем. Якоречек у нас еще в хорошем состоянии. Задний подшипник меняем. Передний на своем месте. Ключ на 10. Крутим. Сорвали гайку. Достаем якорь. Снимаем стопор. Достаем подшипник и вымываем. Вот, дорогие друзья, в принципе, все я вымыл. Все чистенько. Поменяем все подшипники и заменим пару. Потому что данная пара у нас подслизана. Так что снимаем задний подшипник на якоре. Резинку наглую руками. Здесь всегда снимается за подшипник. За таходатчик ни в коем случае не надо. Лопнет и он будет стоить 2000 рублей. Тянул подшипник с таходатчиком, нелевочкой, чуть-чуть коллектора. Во время чистки коллектора всегда вращаем в одну сторону. Набили подшипник, теперь набиваем таходатчик. Набили, ставим сюда подшипник. Резинку, потом подшипник. 608 на якоре 607. Стопор ребрами вниз. Вставляем шестерню, затягиваем гайку. Закрутили, теперь одеваем резинку на корпус. Закрутили 3 самореза. Поставил щетки. Проверим. Все работает очень хорошо. Закрываем крышку. Все, болгарочку откладываем. Теперь самое интересное, замена вот этой шестерни. Видео у меня есть полное, как выпрессовывают такие шестерни. Горелка, молоток. Шестереночка вот так досталась и не нужен никакой пресс. Наш вал, шестерня и флянец, все у нас целое. Теперь греем вот эту шестерню и запрессовываем назад. Вставку, она одевается и упирается в эти шлицы. Намазал 30% от объема редуктора. Закрываем, проверяем. Что мы с вами поменяли? Шестерни, щетки, подшипники и флянец сразу поменял. Попросили из-за того, что здесь кусок уха отломан. Ремонт получился. Всем спасибо за просмотр. Ставим лайки. Пока.